Доброго времени суток, дорогие друзья! Вы на канале Таро с Аленой. На этом канале, как всегда, все о нем. Мы смотрим на интересующего вас мужчину. И для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, мы сделаем вашу сигнификацию. То есть спросим у карт Таро, в каких энергиях вы сейчас находитесь. А я по традиции благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписку на канал, за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми. Вселенная обязательно отблагодарит вас. Итак, кто же вы? Человек, который смотрит. Вы человек, который находится в состоянии умеренности. Вас все устраивает. Вы уже привели в баланс в своем организме разные виды энергии. Да, возможно, вы пережили воздействие на вас какой-то силы. И несмотря на это, вы продолжили заниматься каким-то своим увлечением, ручным трудом, повышаете свою квалификацию, получаете деньги. Возможно, вы работаете с людьми, с группой товарищей. Также вы можете быть в хороших отношениях со своими родственниками. Вы получили часть наследства или одноразовую выплату, и это привело вас к изобилию. Возможно, вы смогли приобрести жилье. Также карта говорит, что вы из хорошей семьи, и весь род вам помогает. Вы часто общаетесь с родственниками. Возможно, вы переехали на новое место жительства и обрели счастье и покой, радость, возможность находиться в абсолютно защищенном месте, но, возможно, вы находитесь в одиночестве. Вы человек, который имеет очень сильный дух, и это помогает вам выжить. Также вы получаете какие-то новости, возможно, ценные знания, изучаете что-то. Вы человек очень подвижный, а также карта может говорить о том, что рядом с вами находятся молодые люди, как мальчики, так и девочки. И вы защищаете свое место под солнцем, свою территорию, поэтому имеете завистников. Вы еще переживаете о каких-то неблагоприятных событиях, которые уже позади у вас, и начали зарабатывать деньги. Вот удочка у вас в руках. Также вам выпала самая счастливая карта колоды, туз пентаклей, то есть вы под полной защитой высших сил. Вас ожидает изобилие, вас ожидают ценные бумаги или хорошее здоровье и длительные семейные отношения, богатый брак. Ну, вот такая характеристика ваша для того, чтобы вы могли понять, подходит ли вам этот расклад. А мы будем смотреть на человека, которого вы загадали. Мы будем смотреть, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что его побеспокоит и что его успокоит. Итак, смотрим. Стучат ему встречи с родственниками. Возможно, вот человек захочет подарить кому-то цветы, подарок, обменяться хорошими впечатлениями. Он разочарован в личной жизни. Возможно, у человека есть вредные привычки. А возможно, вредной привычкой является привязанность к людям. То есть он привязывается к людям, потом не может от них отвязаться. Также человек может очень любить деньги. Человек очень сексуальный, подвижный, активный, очень любит вкладывать деньги в себя. Да, еще одна карта о движении говорит о том, что он любит наслаждаться движениями всевозможными, в постели тоже, в том числе. Что же ему еще стучит? Стучит ему переговоры с кем-то по телефону или повышение квалификации, и стучит к нему какой-то король пентаклей, человек изобильный, стабильный. Также и к нему стучит потеря собственности. Возможно, ситуация стихийного бедствия или умышленного злодейства, так сказать. Далее, после этой ситуации, к нему стучит праздник и исполнение его мечты, и, возможно, переезд. То есть человеку, он задумал переезд, ну вот ему и повезет переехать.
Ну, будем смотреть дальше. Что же ему гремит? А гремит ему вот жизненно важное решение. То есть к нему придет очень важная мысль, идея, которая поможет коренным образом изменить его жизнь. Возможно, он займется перевозкой грузов на расстояние или любым другим бизнесом. Также эта карта говорит о том, что человек может строить отношения и достаточно успешно. Да, возможно, ему придется и физически поработать, но это как бы может быть и спорт по этой карте. Человек испытывает недостаток денег и разрушенные отношения у него личные. Он думает, что у него очень много шансов, но сейчас он находится в состоянии повешенного. То есть это говорит о том, что шансов мало или нет совсем. То есть у человека ограничены движения каким-то местом, временем, ограничены действия, и он теряет деньги сейчас. То есть вот такая ситуация. Что же ему дверь открывает? А дверь ему открывает стрессовая ситуация, в которой ему нужно будет повышать квалификацию по работе. И новая работа, скорее всего, новая работа или новая жизнь. Также по этой карте может быть ребенок еще. Возможно, человек встретится со своим ребенком. И также тайная женщина ему открывает дверь. То есть у него есть какая-то тайная женщина, к которой он хочет совершить дорогу. Планирует, во всяком случае. Посмотрим, что же ему на порог вступает. А на порог вступают военные действия. Ссора, конфликт. И ему придется кому-то платить деньги или получать помощь самому. Также человек будет заниматься каким-то ручным трудом. И карты говорят, что ему повезет. В течение месяца ему предоставится возможность выбирать себе пару. На порог вступает. На порог вступает радость и счастье. Именно семейная жизнь, обеспеченная, изобильная. Семейная жизнь. Ух ты, две карты сразу. Десятка кубков и десятка пентаклей. Очень обеспеченный брак. Так, и какой-то король жезлов. Ну, это может быть знакомый, брат, просто друг. На порог вступает. Так, что побеспокоит? Побеспокоит та ситуация, что ему придется перестраиваться, подстраиваться, защищаться, и побеспокоит его огромная сумма денег. Но это его побеспокоит. А что же его успокоит? Желание встретиться с кем-то, но человек может попасть в затруднительную ситуацию. То есть его может не пускать какая-то третья сила, хотя он кого-то очень любит. Человеку придется совершить смену места жительства, тогда он встретится, может, с незамужней женщиной. Она на данный период времени не замужем. Вот. И очень женщина стабильная, изобильная, под защитой ангела-хранителя, и человек мечтает быстренько к ней попасть в будущее, так сказать. Вот. Но у него две женщины. То есть первая тогда может быть супругой. Королева Пентаклей может быть супругой. Вот от супруги уедет, уйдет, а к другой женщине постарше попадет. Такое тоже бывает. Он хочет признаться в любви и или завершить отношения с этой женщиной, или выйти на новый уровень. Да, у него все получится. Солнце. Солнце. Все прояснится, все станет на свои места. Человек получит и долгий период изобилия, достатка, процветания, возможно, брак. Вот такой расклад. Если вам понравился расклад, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты. Делитесь моими видео со своими знакомыми в других социальных сетях, и вы окажете огромную помощь в развитии и процветании моего канала. Если есть вопросы, пишите в комментариях, постараюсь ответить.
А я желаю вам и моему каналу добра и процветания и говорю вам до свидания, до новых встреч.